Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма вечірні зустрічі і в студії Анжеліка Нестерчук. Перш за все, я хочу привітати вас, друзі, з новим роком. Нехай цей рік буде набагато кращим ніж минулий. Наш ефір виходить за підтримки компанії Кемілайн Агро. Користуючись продукцією Кемілайн Агро, ваш урожай буде під надійним захистом. Сьогодні допомагати мені в студії будуть відомий музикант нашого краю і не тільки композитор Костянтин Цибізов, який своєю грою прикрасить наш ефір, та молоде дарування юна художниця Дар'я Голуб, котра залишить для героїні сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Отже, ми починаємо. Незабаром цій студії з'явиться цікава неординарна жінка, жінка, з котрою не втомлюєшся розмовляти годинами. Народний майстер, письменниця, астролог Олена Миколаївна Рог. Гусько, а зараз я пропоную трішечки познайомитися з нашою героїнею. Напередодні нового року я з оператором Ігорем Грачем напросилася в гості до Олени Миколаївни. Що з цього вийшло? Пропонуємо вам переглянути. Вітаємо вас, Олена Миколаївна. програма Вечірні зустрічі. Вітає вас з новим роком. Ми бажаємо вам всього самого найкращого. І оцей такий екзотичний фрукт саме від нашої програми. Будь ласка, цей фрукт украсить мой новогодній стол і там вже дев'ять. Зимой большое спасибо. Дуже рада вас бачити. Роздівайтесь, заходіте. Поки я знімала верхній одяг, кіт на ім'я Батист з усієї сили намагався мені сподобатися. До речі, коти займають в житті Олени Миколаївни не останнє місце, але про це пізніше. Олена Миколаївна, я так давно у вас не була, але всі речі залишаються на своїх місцях. От що це за палиця, скажіть мені, будь ласка? Це палка, яка була в своє. Час... со старого дерева снята бузина черная. В народе считается, что бузина черная является сторожем. И принято было в древние времена сажать куст бузины черной у калитки. Но ну, так как у меня нет калитки, я поставила в угол эту палку. Это сторож, который охраняет меня от разбойников и воров. Букет. Ну, букет, импровизированный букет. Самое главное в этом букете – полынь. Полынь ограждает от зла и темных сил, так что вместе со сторожем они представляют мою защиту. Скажите, какая у меня приятная на вид защита. И мой защитник, мой любимый кот, он подал голос. Это мой Батист, красивый кот, который очень-очень-очень-очень любит меня и живет со мной уже 10 лет. Олена Миколаївна всі речі, я вже говорила, знаходяться на своїх місцях і вони мають таку відповідну символіку. Оця рибка, що вона означає? Ну, вважається по феншую, що в вдома має впливати риба. Ця риба золота, вона не проста. Виконує бажання. І да. якщо Вешать изображение рыбы, она должна вплывать в дом. А вместе с золотой рыбкой вплывает в наш дом благополучие, благосостояние, здоровье, деньги и удачи. Я гарно. Идем далее. Что это у нас за зона кохания такая, Олена Миколаевна? Ну, это действительно зона любви. Потому что, когда я увлекалась фэншуй, я просчитала, где в моей квартире находится какая зона. И вот этот небольшой отрезочек моего коридора, Разом он является... Шляпою. Да, Вместе со шляпой является зоной любви. Я повесила сюда свою открытку, свое свадебное приглашение. Далее у нас идут вот те комменти. и так тут уже долгий час лежать. Вот что они означают? но это у меня зона здоровья. А в зоне здоровья должно быть все основательным. Изображение домов, желательно каменных, должны лежать камни. Поэтому я сначала положила маленькие камешки, а потом решила, что мое здоровье требует более больших основательных камней. И чтобы его укрепить, я, конечно, шучу, я положила большие камни. В комнате, куда мы рушили далее, нас снова встретила золотая рыбка. И я бы запросила до осели. Я бачу ваших знаменитих котів, бачу Миколину картину, так? Да, яка прикрашає картину, да. також вашу оселю. От давайте поговоримо про ці картини. Я знаю, що коти це ваша гордість, що вони зараз блукають і мандрують по всьому світі, і в Італії, і Франції, і в Америці. Вони скрізь, так? От чому саме коти? Я знаю, що саме з котів ви почали малювати, писати точніше? Ні, я якраз починала рисувати, тому що я не професіональна. художника, и мне очень захотелось как бы, передать свои впечатления о мире, о людях, вот свое ощущение цветовой гаммы, ну, в силу того, что я была дилетантом, то самое простое, что мне показалось, это нарисовать кота. Но история очень темная, потому что, в принципе, я хотела рисовать портреты. Мне казалось, что в глазах людей я уви смогу увидеть что-то такое, что потом передам другим людям. Но, как говорится, бодливой корове Бог рок не дал, портреты у меня не получались, и поэтому я решила... Начать с котов. Вот посмотрите, загляните в глаза кота бегемота. Эта картина написана мной под влиянием. Булгакова, «Мастера и Маргариты». Там в зеркале бегемот отражается человеком. И, в принципе, когда я писала эту картину, я уже кое-чему научилась. И поэтому смогла написать отражение в зеркале. Ну, а кажется, мне, вот я могу себя похвалить в этой картине, мне кажется, что Изначально. мне удалось передать в глазах бегемота этакое понимание происходящего, какую-то необыкновенную тоску и какое-то прощение тому, что все это происходит, то, что описано в мастере и в Маргарите. Графичные работы, которые прикрашают стены моей героини, показались мне незнакомыми. Они должны быть вам знакомы, Анжела, так как вы стояли, как говорится, у истоков, когда выходила моя книга о женщинах и о себе. И Николай, мой младший, очень талантливый, кстати, сын, оформил мою книгу, обложку и нарисовал графические работы Моїм навилам. Ну, а це дитячі іграшки. Я хочу сказати нашим телеглядачам, що Олена Миколаївна має двох чудових онуків: Павла та Михайла. Так, і це, я так зрозуміла, іграшки саме для них, коли вони приходять до вас у гості, так? Да, конечно, они любят очень играть, а так как я бабушка, которая очень боится острых предметов, я им даю мягкие игрушки. Да. Ну а это святая святых жинки, это ее кухня, я так зрозуміла. Так, Мальберт, боже мой, закинчена картина. Это у нас кит. Да, этого кота я написала для своей любимой подруги Тани Романовской. У нее был 18 декабря день рождения. Она не успела высохнуть. Но да. Таня подарок уже видела и оставила его для того, чтобы я чуть-чуть дописала цветы и... Для того щоб картина висохла. Олена Миколаївна, я все своє життя мрію стати художником. Ну, не художником, хоча б навчитися малювати, писати, Ну, малювати, це я буду малювати. Якщо ви мені дозволите, я думаю, що Тетяна Олексіївна не буде на мене ображатися, якщо я зроблю маленький штрих. Але ви повинні мені сказати, що я зараз повинна робити. Вы можете дорисовать, дописать лепесточки этих желтых кота цветов. Не Нет, как они нельзя, это святое. Так, я правильно рублю. Это тройник. Вот, а теперь желтую краску, пожалуйста, вот так. Игорь, ты снимаешь? Да, и теперь, пожалуйста. Историчный момент. Да, она теперь станет намного дороже. Историчный момент. Вот так я. мрію робити коли-небудь і знову домальовувати. Тетяна Олексійовна, якщо ви бачите цей процес, то з якою великою любов'ю я домальовую ці квіти, ви повинні це відчути. А ця ікона, яка залишилась в наследство, вона очень красива, від неї йде тепло. І вот якщо. К ней подойти ближе и почувствуешь, как от нее идет такое доброе, мягкое, очень тонкое тепло. Я считаю, что это моя самая настоящая и самая большая защитница – это икона. Еще много интересных речей мы побачили на кухне: и слоники, которые приносят счастье и удачу, и новорожденные талисманы, а завершилась наша гостина смачною стравою. Я очень люблю готовить, и, к сожалению, люблю поесть. Мы приготовим салат, который называется ⁇ женский каприз ⁇ Но есть салат, который называется еще ⁇ мужской каприз ⁇ Мы будем готовить женский каприз и я потом расскажу какие ингредиенты надо добавить чтобы женский каприз превратился в мужской каприз представляете как это будет интересно дело в том что в этом салате нет лука и поэтому он очень удобен как для женского каприза так и для мужского то есть поев его можно без страха целоваться значит в этом салате все должно быть порезано соломкой значит в состав входит язык, яйца, сыр свежий, огурчик и маринованные шампиньоны. Зелень не обязательно, но я ее положила сюда, потому что зелень, надо немножечко ее, чтобы она не забила вкус продуктов, но в то же время я радовала глаз. Смак. Да, я хочу похвастаться, что этот Петрушка растет у меня в спальне. Потому у меня что? южная сторона. Да, я летом посадила, а потом смотрю, она так хорошо растет. И я этот горшок, вернее, не горшок, а этот ящичек пластмассовый перенесла мирно тихо в свою спальню. Мне не теперь Нет, ну что вы? Анжелочка, я хочу сказать, что наш салат, женский каприз, готов. И я бы очень хотела, чтобы вы его попробовали. Я вам кладу этот салат, и вы его пробуете для того, чтобы вам объяснить, как женский каприз может превратиться в мужской. Можно пробовать? Да, пожалуйста. Для того, чтобы этот салат угу. превратился в мужской каприз, так. сюда надо добавить мелко порезанные грецкие орехи угу. и 2-3 ложки угу. корейской морковки. И тогда этот салат будет уже называться мужской каприз. надзвычайно смачно. Надзвучайно смачно. Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма Вечірні зустрічі в студії Анжеліка Нестерчук. Олена Миколаївна Рогуська, героїня сьогоднішнього ефіру. А ще композитор Костянтин Цибізов, який своєю грою прикрасить наш ефір. Та юна художниця Дарія Голуб, котра залишить для героїні сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Я нагадую, що наша програма виходить за підтримки компанії Кемілайн Агро. Користуючись продукцією Кемілайн Агро, ваш урожай буде під надійним захистом. Добрий вечір, Олена Миколаївна. Рада бачити вас в нашій студії. Ми щойно переглянули відеоматеріал, який знімали в вашій оселі. І, мабуть, перше запитання буде таким: хто ви насамперед, народний майстер, астролог чи письменниця? Ну, якщо говорити чесно і відкровенно, то я чувствую себе часом писательницею. І мені це дуже подобається. Чому саме письменницею? Ну, наверное, потому что я филолог по образованию, потому что с детства я пыталась списать какие-то зарисовки. Может быть, потому что я очень удобно, комфортно держу в руках ручку, которую я пишу, те повести, те новеллы, ну, которые вы уже читали. Повертаючись от до ваших художніх робіт, вони зберігаються в приватних колекціях не тільки в нашій країні, а й по всьому світі. Ви пишете в такому жанрі, як пейзаж натюрморт. Ви маєте статус народного майстра, але ви завжди говорите, що ви не художниця. Чому? Повірте, Анжеліка. в душе, по образу мыслей и чувств, я настоящий художник. Но дело в том, что когда я общалась с именитыми художниками, которые имели массу выставок, которые закончили академию, мне просто стыдно было в их обществе называть себя художницей, так как у меня нет специального художественного образования. В начале своей творческой деятельности я получила название мастера народного творчества. И мне показалось, что легче себя называть мастером народного творчества, чтобы, ну, удобнее чувствовать себя в обществе таких именитых людей. Алена Миколаевна, вы занимаетесь астрологией. Я знаю, что вы занимаетесь астрологией э, достаточно давно. Чи вы на живете за законами астрологии? Чи верите вы о той взаємозв'язок между небесными телами и людскими долями? Тому что от багато из нас скептично относятся до цього до астрологии, до гороскопів Анжеліка. я могу честно и откровенно сказать о том, что я верю в астрологию, но я верю не в те астрологические прогнозы, которые мы слушаем по телевизору и радио, читаем в газетах и в журналах, индивидуальный гороскоп. Сделаны специально для определенного человека, это очень важная, очень серьезная информация о его потенциале, о его задачах жизненных, о его возможностях, о его слабых и сильных местах, о его талантах. Раньше индивидуальный гороскоп мог позволить себе только принц крови, потому что это очень сложная работа сделать настоящий индивидуальный гороскоп. Сейчас эта ситуация стала легче, потому что появились астрологические программы, но настоящий астролог, он должен очень много учиться, он должен пропустить себя, через себя огромное количество знаний. То есть будет яка людина не может створить себе Конечно. Вот, например, я не смогу этого сделать, мне не будет доставать знаний. Конечно, нет. Но если вы будете учиться, то, конечно, сможете сделать индивидуальный астрологический прогноз или для себя, или для своих близких, но для того, чтобы к этому подойти, надо пройти очень тяжелый и сложный путь. Матушкова. И в общем-то доверить свою судьбу, доверить возможность сделать индивидуальный гороскоп только надо очень знающему, очень честному, очень хорошему астрологу. Допустим, я не беру на себя ответственность взять и сделать, допустим, астрологический прогноз для вас. Я могу его сделать только для себя. Почему? Скажите, пожалуйста. Ну, потому что я не профессиональный астролог. А, только в да, в плане. я не профессиональный астролог. Я училась, мне нравится. Я продолжаю учиться и совершенствуюсь. Но Я розумію, яка це огромна відповідальність, зробити індивідуальний гороскоп для человека, то тобто определити його судьбу, дати йому направлення. Це огромная ответственность. Деякі люди от, бояться э, заглянути у своє майбутнє. От як ви до цього ставитеся? Треба це робити, щоб якось э, вийти з негативної ситуації, щоб людина знала, що її очікує, так насамперед э, попереду, і якось обминути, обійти цю ситуацію. Дело в том, что когда, допустим, астролог составляет гороскоп, главное его – это его опи описать, то есть назвать те события, которые будут происходить. Но и еще одна из задач астролога – это показать возможные трудные события, провокационные ситуации да -да. и способы их избежать. Поэтому заглянуть в будущее очень важно. Можно ответить на ваш вопрос одной простой пословицей. Знание о наличии ловушки – это первый шаг, чтобы ее избежать. Или ты знаешь, куда упадешь, ты постелишь соломку. Я заглядываю в свое будущее, заглядываю без страха. Потому что я знаю, если меня, меня ждет какая-то сложная ситуация, я найду в себе выход, силы так, ее так. преодолеть, найти выход более легкий, более удобный, чем тот, который был мне предписан. Месячный календарь. Я знаю, что вы не выходите из дома, чтобы не заглянуть в месячный календарь. Вот скажите мне, ласка Чи верите вы до конца, не вас по месячный календарь? Нет. Лунный календарь меня никогда не подводил. И, кстати, 24-е лунные сутки – это очень хорошие сутки, потому что именно в эти лунные сутки древние египтяне закладывали египетские пирамиды, чтобы они стояли на века. Лунный календарь более древний, чем солнечный календарь. Мы сейчас живем по солнечному календарю, и считается, что он более жесткий, более мужской. А женский календарь, то есть лунный календарь, календарь, он более женский. В быту лунный календарь просто необходим, потому что растущая и убывающая луна – это не только, как говорится, то, что заставляет наши океаны уходить и подниматься, образует приливы и отливы. Она действует на наше здоровье, на наше настроение, на наше восприятие мира на рост растений многое-многое другое. Поэтому лунный календарь – это очень хорошая подсказка. Стоит ли сегодня идти к начальнику и просить у него повышение или не стоит? Стоит ли покупать сегодня дорогую шубу или может сделать это через два дня? Все это подсказывает лунный календарь. Но вас вин Никола на Нет. Вы сегодня пришли, и это такое понятие, как Житомирский месячный календарь, так? Нет, просто у меня календарь, который уточнен на Для житомирское время. Да, вот это очень а удобно. А чем вы вот там Во времени, только во времени, потому что, допустим, есть календарь, который сделан на всю да. нашу Украину, есть, который сделал, допустим, на Киев, но у меня есть программа, которую сделал мой покойный муж, и которая позволяет мне получить информацию, которая касается именно города Житомира. У вашій оселі, от е, ми були у вас в гостях. У вашій оселі всі речі залишаються на своїх місцях. Вони мають своє місце, так? Ота от рибка. Яка вісить у вас на стіні і запрошує до вашої оселі? Так ви кажете, що людина впливає у ваш дім і впливає щастя, любов, вдача. Якщо цю рибку перевісити, що може змінитися, Олена Миколаївна? От скажіть, будь ласка, ну удачну фен. Ви вивчаєте закони феншуй, ви живете за законами феншуй. Анжел, вы очень так патетично сказали, что я живу по законам фэн-шуй. Я не вы живу по законам, я закон. их придерживаюсь. Я поняла, что это играет огромную роль в жизни человека. Ведь, по большому счету, фэн-шуй это правильное расположение вещей, мебели, дверей. И вот благодаря правильному расположению вещей как бы втекает. Попадает нас больше наш, положительной энергии ЦИ. Фэншуй учит очень хорошим вещам. Избавиться от лишних вещей, освободить свое пространство, дать возможности энергии положительной войти в свою жизнь. И только после этого думать о том, как активировать зоны любви, богатства, семьи, таланта и все остальные, в захламленную квартиру. Не придет положительная энергия. Поэтому... Я думаю, что каждому из нас полезно заниматься фэн-шуй или профессионально, или непрофессионально. Он помогает создать в нашей жизни, в нашем жилье, в нашем окружении удобство, комфорт, уют и радость. Ведь вы замечали, что в некоторых дом ходишь с удовольствием, да. хочется остаться, поговорить, в нем уютно, комфортно. Да, да потому чудесно, что там сгармонизированы вещи, да. С человеком, сосуды, картины, окна, да двери на все на своих местах. А в другой дом входишь вроде бы там такая роскошь, а хочется оттуда уйти дискомфортно чувствуешь себя там неуютно. Поэтому вот фэншуй как раз помогает для этого. Для, для того, чтобы пользоваться правилами фэн-шуй, не надо быть профессором. Надо просто поинтересоваться, купить книжку и почитать. И поверьте, это доставит удовольствие каждой женщине, которая хочет притянуть себе счастье, богатство, уют, споки. И споки. И споки, да. Мы на столе сейчас лежит книжка ваша о женщинах и о себе. Она написана русским языком. Я знаю, что вы не из Украины. Давайте вот поговорим о том, откуда вы, Елена Миколаевна. Откуда такие темы, которые интересуют нас, жену Мне очень от... трудно ответить на вопрос, откуда я. Потому что мой отец был военнослужащим. И поэтому в одной из своих новелл я написала мой адрес ни дома, не улица. Мой адрес — Советский Союз. Потому что все свое детство я путешествовала с отцом вся наша семья ездила за ним, он никогда не оставался без нас. И поэтому я могу сказать, что я, конечно, из Советского Союза, но настоящей родиной для меня стала Украина. Не случайно в предисловии книги я написала, что думаю, как Настоящая украинка, хотя и говорю по-русски. Так. Ну, о женщине и о себе эта э, книга, она говорит сама за себя. Я знаю, что готовится эту другу иные. Вот про что будет так книжка, скажите, пожалуйста. Анжелика, я не могу изменить себе. Я пишу о женщинах, про нас. я пишу про нас, про о их мечтах, желаниях, о чувствах, о любви, о том, как они достигают цели или как они проходят мимо своей мечты. И когда я пишу о женщинах, я хочу дать им возможность, читая мои новеллы и рассказы, увидеть свое отражение в этих новеллах и рассказах. Я хочу им подсказать, как лучше прожить, или как лучше решить, или как дать себе возможность радоваться, дышать, достигать, любить. Несмотря на все, что происходит, и я уверена, что если человек мыслит положительно, притягивает к себе положительные чувства и мысли, его жизнь становится лучше, краше, удобнее, приятнее. Она светится, она наполняется радостью и богатством. Богатством тем, что идет изнутри. Із душі чоловіка і то з, з, з іншими она чистами, необыкновенно дає хороший результат. Олена Миколаївна, писати повісті ви почали у зрілому віці. Займатися астрологією, феншую, ви також почали у зрілому віці. Взялися за пензель ви також у зрілому віці. От що було поштовхом, який момент в житті виросли ваші діти? Наверное, у я была... появилось больше, появилось да. час. Наверное, я была хорошей матерью, потому что я очень много занималась своими детьми. И в общем-то, в принципе, когда они были маленькими и росли, я рисовала, бегала, каталась на санках вместе с ними, проживала вместе с ними те моменты, которые к ним приходили. А когда они подросли и у них появились свои интересы, я взялась и за кисть, и за перо, и за все остальное. І у вас це все дуже гарно виходить. І Дякую вам за сьогоднішню таку вечірню зустріч. Я бажаю вам всього найкращого. Спасибо. Героїнею сьогоднішнього ефіру була Олена Миколаївна Рогузько, народний майстер, письменниця та астролог. Дарія, я хочу запитати тебе, чи готовий наш портрет? Скажи, будь ласка, залишилися останні штрихи. І Ми зараз подаруємо портрет на згадку чарівну музику нашого Костянтина. Портрет готов. Так, зараз ми його продемонструємо. Зараз, Олена Миколаївна, маєте терпіння. Зараз ми покажемо нашим телеглядачам, що за такий короткий період часу. Дар'я змогла намалювати нам написати портрет нашої героїні, Олена Миколаївна. Це вам, О, спасіба, це вам, Олена Миколаївна. Дуже на згадку добре. про наші благодарю, програму. ви мені явно польстили. Я здесь молода і красива. Спасіба. Я дякую композитору Костянтину Цибізову за музичну підтримку та Дарії Голуб Ще раз хочу подякувати юні, але вже такі талановиті художниці. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії Кимілайн Агро. Користуючись продукцією Кимілайн Агро, ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма Вечірні зустрічі з Анжелікою Нестерчук.